1941-1943 года. 22 месяца под черным небом оккупации жили наши земляки в те страшные годы. Оккупация влекла за собой не только неисчислимые жертвы, страдания для мирного населения, но и вела к гибели культурных ценностей. Во время оккупации в Артемовске были уничтожены многие исторические здания. Это и духовное училище, первая мужская и женская гимназия, ремесленное училище, школы, Окупантами был уничтожен памятник Артему работы скульптора Кавалеридзе, монументальное творение в стиле кубизма, которое было украшением Центральной площади Артемовска. Тем не менее, культурная жизнь во время оккупации не прекращалась, хотя приобретала своеобразные формы. Уже к началу 1942 года возобновились занятия в пяти школах города. Это были центральные школы и школа имени Калинина, бывшая за Бахмуткой, и бывшая железнодорожная школа. Сначала преподавание велось в объеме первых четырех классов. В программу включалось преподавание немецкого языка. В целом политика оккупантов на Украине была направлена на снижение образовательного уровня никто не собирался восстанавливать систему среднего образования в ее прежнем объеме. Главный упор делался на профессиональное образование. В городе в 1942-1943 годах были открыты ремесленное училище и сельскохозяйственное училище. Делались попытки восстановления работы медицинской школы. Лишь небольшая часть учащихся продолжали обучение в школах в период оккупации, и большая часть учителей оставалась безработной. Для взрослой для аудитории открылись курсы немецкого языка, и по их окончании выдавалось удостоверение с указанием степени германизации учащихся. Немецкой оккупационной власти и Бахмутской городской управе так и не удалось восстановить стабильную работу большинства крупных предприятий города. Значительная часть населения оставалась безработной. Гораздо легче было организовать работу мелких частных предпринимателей, кустарей. Это частично решало проблему занятости населения. По приказу городского головы Бахмута от 6 января 1942 года всем лицам, желающим заняться производственной деятельностью, надлежало брать патенты в городской управе. Выдачей патентов, временных свидетельств на личную кустарно-промышленную деятельность занимался финансовый отдел городской управы. Обычный срок действия патента составлял 6 месяцев. За его выдачу стягивалась определенная фиксированная плата. Патенты владельца обувной мастерской Васильева и Швии Парахни стоили 60 рублей. Торговки Бакалея и Чемес – 170 рублей. Кроме того, по итогам хозяйственной деятельности начислялся налог с оборота частных предприятий. Обязательным условием выдачи патента было подтверждение благонадежности лица со стороны полиции. Полицейская проверка предусматривала допрос свидетелей, которые хорошо знали проверяемого человека – Инспекторы финансового отдела управы периодически проверяли частных предпринимателей в правильности ежедневного учета валового заработка и своевременной уплаты налога с оборота. Деятельность частных торговцев подлежала строгому санитарному контролю. Невыполнение санитарных предписаний грозило предпринимателям большим штрафом или даже закрытием заведения. Список кустарей города Бахмута, которые работали во время оккупации, насчитывает более 300 лиц. Среди зарегистрированных профессий – сапожники, слесари, парикмахеры, портные, модистки, белошвейки, чистильщики обуви, цветочницы, буфетщицы, фотографы, ювелиры, уборщицы, оптики, молочники. Сравнительно мало известно о художественной жизни в оккупированном Бахмуте. Но в списках ремесленников-кустарей находятся фамилии до 15 художников – работавших в это время в городе. Среди них те и те, кто известен по своему послевоенному творчеству Алифиренко, Малапура и ряд неизвестных нам имен. Они платили за патент сумму от 30 до 300 рублей. Чем они были заняты? Скорее всего, частными заказами. Также работу художникам давала восстановление Свято-Троицкого собора. С первых месяцев оккупации восстанавливалось богослужение в бахмутских церквях в Николаевской и в Святской, В Святской церкви оккупанты подарили колокол, отлитый на Торецком заводе. Таким образом, они старались привлечь себе симпатии местного населения велись работы по восстановлению Свято-Троицкого собора, который был закрыт еще в 1930 году. Там размещался городской архив, ну а во время оккупации готовилось открытие собора. Проводились сборы средств в бахмутских церквях. Довольно значительные суммы были собраны верующими, которые исчислялись десятками тысяч рублей. Художникам заказывались иконы, но есть сведения, что художник Секирков написал образы святых Кирилла и Мефодия. Реставрировались старые иконы и верующие жертвовали также свои домашние иконы, полотенца, скатерти и прочее, что могло использоваться при богослужении. Но работы по восстановлению собора так и не были завершены к моменту освобождения города советскими войсками в августе 1943 -го года. Большинство мастерских занималось преимущественно ремонтом, поскольку для производства новых изделий не хватало сырья и материалов. А в городе насчитывалось 48 заведений общественного питания и торговли пищевыми продуктами под разными названиями – закусочная, буфет, столовая, кондитерская, пищевой ларек, бакалейный магазин. Некоторые предприниматели, открыв свои заведения во время оккупации, сумели быстро адаптироваться к новым условиям и поставить свое дело на широкую ногу. По воспоминаниям одного из участников событий, дынника Николая Ивановича, был такой в городе предприниматель губа. Он открыл свое дело и поставил его на широкую ногу. У него были в бизнесе баслабойки, мельница. И брат у него держал столовую в центре города. Были большие участки сельскохозяйственных культур. Этим занималась его жена. И вот, как вспоминает Николай Иванович, по их улице гнали 5-6 подвод, полные людей с песнями. Народ выезжал на эти поля и убирал какие-то сельскохозяйственные культуры, которые потом перемалывались, взбивались и таким образом продавались. И человек вел свое дело при оккупантах. Смалывать муку к нему привозили немцы. Говорят даже, что немецкие офицеры, солдаты брали перед ним под козырек. Человек был известный в городе и такой вот, в общем-то, немецкой властью уважаемый. Частные предприниматели времени оккупации стали предметом особого внимания органов НКВД. По воспоминаниям Замкова, среди других отцов города Бахмута времен оккупации был привлечен к ответственности в 1947 году и осужден купец Губа. Вообще же, мелкое частное предпринимательство было одной из стратегий выживания граждан в условиях оккупации. Деятельность мелких мастерских, предприятий торговли и общественного питания спасала часть населения от безработицы в эти трудные времена и хотя бы частично удовлетворяла потребности других жителей города в продовольствии, предметах одежды и обуви, бытовых услугах. В Донецком областном архиве сохранились читательские формуляры. В них записаны книги русской и европейской классики, много приключенческой, фантастической литературы. Чтение, конечно, помогало людям как-то пережить трудные годы оккупации, отвлекало от суровой реальности военного быта. Выдавались и книги научного, технического содержания. Немцы из батальона связи почему-то с особым интересом читали литературу о геологии Донбасса, Крыма и всей Украины. В управлении полиции из библиотеки были выданы два экземпляра русско-украинского словаря. Вообще среди читателей довольно много полицаев, шуцманов. Может быть, они занимались чтением на досуге, может, их заставляли записываться в библиотеку для повышения культурного уровня. Читали книги и представители местной интеллигенции, адвокаты, учителя, переводчики. Так, и среди читателей библиотеки находим имя Эбнера, цензора, который проверял местную газету «Бахмутский вестник». В Артемовске выходила газета «Бахмутская правда», затем и «Бахмутский вестник», а с 1943 года «Голос Донбасса». Оккупационные газеты печатали распоряжение немецких властей и городской управы. Сводки с фронта в основном о победах немецкой армии, а когда Вермахт стал терпеть поражение, сведения об этом подавались завуалированно или вообще скрывались. Эти газеты печатали и новости культурной жизни. Как и на всей оккупированной территории, информационная политика оккупанта в нашем крае была направлена на обеспечение спокойствия в тыловых районах, эксплуатацию промышленного и сельскохозяйственного потенциала и трудовых ресурсов. Не менее важной задачей была идеологическая обработка населения захваченной территории, подрыв авторитета противника советской власти, воюющей Красной Армии, партизан и подпольщиков, а также восхваление Третьего Рейха, побед вермахта и успехов нацистского нового порядка на землях, освобожденных от большевизма. Для этого использовались наглядная агитация в виде плакатов и листовок, документальные выставки, демонстрация кинофильмов и радиопередач, театральные постановки. Но самым важным и влиятельным средством пропаганды – оставалась периодическая пресса. Газеты печатались в каждом областном и районном центре. В оккупированном Артемовске печать под немецким контролем появилась уже в первые дни оккупации. В последнем из сохранившихся в Донецком областном архиве номеров «Голоса Донбасса» сообщение о советском наступлении подается под названием «Советы продолжают нести большие потери». Печаталось там объявление о подписке на газету на сентябрь месяц. А рядом приглашение всех желающих на курсы немецкого языка, которые должны возобновить свою работу с 6 сентября в помещении школы номер один. В конце августа оккупанты уже готовились к бегству из Артемовска. Планировали свои последние злодеяния на нашей земле. Разрушение города и угон мирного населения в немецкие тылы. Не суждено восстановить работу курсом немецкого языка. И бесполезная оказалась подписка на «Голос Донбасса» на сентябрь месяц. 5 сентября 1943 года Артемовск был освобожден советскими войсками. А сотрудники оккупационных газет кто бежал с немцами, а кто был вскоре арестован и осужден советской властью. В начале 1942 -го года открылась городская библиотека. Стоит вспомнить, что городская библиотека Артемовска довоенная погибла вместе с зданием Дома культуры в центре города. Об этом событии есть противоречивые версии. Оккупационная газета Бахмутский вестник писала, будто бы библиотеку и музей сожгли при отступлении советских войск в 20-х числах октября. Ну, тогда как очевидцы рассказывают, и в советской литературе установилась версия о том, что театр подожгли немцы, празднуя Новый 42-й год. Тем не менее, в начале 42-го года была восстановлена городская библиотека Бахмута в здании бывшей синагоги по улице Четверикова, ныне Жданова. Туда собирали остатки технических библиотек железной дороги, медицинской школы, библиотеки городского отдела народного образования и учительского института. А все книги проходили цензурную проверку у немецких властей. Библиотекой пользовались и оккупанты, и полицаи, ну и множество читателей из населения города. Выдавались для чтения в основном книги дореволюционного издания, ну а также русская и зарубежная классика. Советской литературы в читательских формулярах практически нет. Возобновилась работа городского театра в здании бывшей Донецкой музыкальной школы. Театр давал представление пьес Старицкого, Котляревского. Проходили и концерты украинской хоровой капеллы. А в городе работали кинотеатры для немецких солдат и офицеров, проводились специально сеансы и для мирного населения – работало так называемое солдатское кино, частный кинотеатр Деева, давали сеансы и в здании Бахмутского банка. Эколого-культурный центр «Бахмат» завершает работу над проектом «Заповедаемая вам память». Проект осуществлялся при финансовой поддержке Международной общественной организации «Международный фонд взаимопонимания и толерантность» в партнерстве с Артемовским районным советом и Артемовской районной администрацией. Он стал логическим продолжением проекта «Последний узник», посвященного сохранению воспоминаний бывших астарбайтеров. И также был посвящен изучению и сохранению истории родного края через диалог поколений, повышению информированности молодежи о событиях Второй мировой войны, уменьшению изолированности пожилых людей, приобщению их к активной общественной жизни. Старшеклассники из районных школ собирали воспоминания людей, которые пережили фашистскую оккупацию на территории города и района. 5 июня 2013 года в конференц-зале Артемовского городского центра детей и юношества состоялась презентация книги «Заповедаемо вам память. Артемьевск – Артемьевский район в руки нацистской оккупации». В книге представлено очень много исторических и фотоматериалов о малоизвестных страницах принудительного труда и выживания в период фашистской оккупации, воспоминания очевидцев тех событий. В книгу включены копии архивных документов Донецкого областного государственного архива и Артемовского краеведческого музея и исследовательские статьи. В воспоминаниях очевидцев встает картина принудительного труда во время оккупации. Мы видим, что период немецкой оккупации означал для местных жителей голод, холод, унижение и непосильный труд. Мы старались отобразить в книге всю полноту и разнообразие воспоминаний людей 41-43 годов. Над проектом успешно Работали школы Артемовского района, воспоминания записывали и школьники, и учителя. Результаты работы были представлены на слете поисковых отрядов. Наследники победы в Северской школе номер один. Открылись музейные экспозиции в Северске и в Новолуганском. И в мае состоялась поездка в Запорожье на остров Хортицу для самых активных участников нашего проекта, для школьников района. Ребята, собиравшие по крупицам воспоминания о тех страшных, опаленных войной и оккупациях днях, были награждены увлекательной поездкой в сердце украинского казачества на остров Хортица. В сборе воспоминаний принимали участие школы района, ученики, старшеклассники школ района. Ребята собирали воспоминания, оформляли их, и потом эти воспоминания вошли... В книгу видеосюжеты, которые были собраны во время работы, вошли в видеосюжеты, которые мы показывали по Артемовскому телевидению, которые являются также результатом работы над проектом. Ребята, которые лучше всего поработали над проектом, были награждены поездкой на остров Хортицу и прикоснулись, так сказать, к источникам нашей казацкой славы. Посетили Запорожье с экскурсией, посетили Днепрогресс, впечатлил, конечно, очень. Посетили казачий театр, посетили, посмотрели представление казацкого театра, Посетили место, где посажен 400-летний дуб, тоже как символ казачества, и потом поехали на остров Кортицу, где была проведена очень интересная экскурсия по этому музею, и ребята очень расширили свой кругозор таким образом. Также был, были посещены и музей казачества, где нам показали очень интересные диарамы и рассказали об истории казачества, о его бытии, о героических событиях и не очень героических событиях, и увидели диораму последнюю в этой экспозиции, это освобождение запорожья от немецко-фашистских захватчиков. К сожалению, с каждым годом живых свидетелей событий периода фашистской оккупации становится все меньше, а их воспоминания бесценны и могут служить жизненным опытом для последующих поколений, материалом для исторических исследований. Знать, помнить об ужасах войны, значит сильнее беречь мир и свободу на Земле. Мы помним и будем хранить эти знания. Ведь память об ужасах войны для каждого артемовца священна.